Ну вот, уже разгорелось. Уже горит на полную. При повороте, а ну поверни. Или не знаю куда. А влево ее. Вверх Да. поднять? Да, поднять и влево ее зафиксирую. Ага, все, отпускай. И вот. При повороте вот нигде не сифонит, ничего не этот. Не проходит. Все нормально. Разворачивается на 180 градусов. Все, фиксируем. Сейчас чуть-чуть подубавим огонь. И будет уже, выйдет в рабочий режим.